Трюки рекламщиков привели к тому, что подрастающее поколение даже спать правильно не умеет. Как связаны обложки журналов и детские кошмары, выяснила Юлия Примастанова. Облака из пластилина, если мама мне купила, если б мама мне купила, ла-ла-ла, я б слепила крокодила, ла-ла-ла. Анжелика поет не только с утра, но и во сне. Мама таланту дочки рада, но и обеспокоена. Нормально ли это? Катастрофически невысыпающиеся родители все чаще сталкиваются с нарушениями детского сна. Они встречаются у 15% детей. В каждой шестой семье малыш плохо спит. Дошло до того, что хождение или пение по ночам уже считается нормой. У детей от 4 до 10 лет лунатизм – это норма. Поэтому единственное, что тут нужно обезопасить ребенка, чтобы ребенок, который, например, поет по ночам, не должен спать на двухэтажной кровати на 2-м этаже, потому что она сегодня поет, а завтра она встанет и будет танцевать и петь. И все-таки для большей безопасности педиатры советуют при таких нарушениях сна проверить ребенка у врача. Главное – исключить детскую эпилепсию. Метод, который позволяет это сделать – полисомнография – исследование процесса сна. Какой ужас! 18 датчиков отслеживают все важнейшие процессы организма. Ритм сердца, частоту дыхания, работу мозга. Результаты иногда устрашающие. Храпящий малыш, который веселит родителей, у врачей вызывает ужас. Причина детского храпа – новая мода на консервативное лечение миндалин. Их не удаляют, ведь лишних органов нет. Между тем, задержки дыхания, а значит и кислородное голодание, могут стать причиной другой задержки – в развитии. Это тяжелый недостаток кислорода. И у детей он сопровождается двумя такими кардинальными симптомами. Первое – это синдром дефицита внимания. И второе – гиперактивность. То есть ребенок не может абсолютно усидеть на месте. Он не может учиться, он не может воспринимать информацию. То есть человек вырастет умственно отсталым. Детский сон в автокресле для работающих родителей иногда необходимость. Между тем, ребенку в нем не так уж и безопасно. Результат эксперимента американских исследователей. Поза в автокресле вызывает кислородное голодание у 20% новорожденных. Рекомендации в связи с этим понятны любой матери. Кстати, и стремление некоторых из них ограничить детей в газировке и шоколаде находит поддержку врачей. Специфическое меню может быть еще одной из причин детской бессонницы. Все это содержит кофеин. А кофеин – стимулятор нервной системы. А ребенок еще более восприимчив к кофеину, чем взрослый. И, соответственно, это может вызывать проблемы с засыпанием. Еще одна мода, которая пришла к нам с Запада. Не обращать внимания на ночной плач своего чада не находит поддержки у российских психологов. Такое поведение родителей только усиливает и развивает страх малыша. Перед сном медики рекомендуют полчаса посидеть с ребенком. Тогда ночь действительно будет спокойной и для него, и для родителей.